Вы знаете, наверное, цинизму сепаратистов нет предела. Вчера в очередной раз они показали кончунство своих действий под прикрытием мирных жителей, выставив вперед детей, стариков, просто мирных людей. Пытались вытеснить блокпост, вели серьезное давление на военнослужащих, которые там находились, там находились военнослужащие Взбройной сил и Национальной гвардии. И во время введения переговорного процесса у недопущения конфликта ими было применено огнестрельное оружие из-за спин гражданских людей. К сожалению, в ходе перестрелки пострадали, погибли два военнослужащих вооруженных сил и 12 человек получили ранения. После этого, после перегруппировки военнослужащих военных сил и национальной гвардии удержали ситуацию, удержали блокпост, и после этого же они получили задачу, к ним пришло на, на помощь резервное подразделение, было захвачена высота и взят под контроль телецентр города Краматорск.